кабине Таня. Вот мы доехали, там Гриша сейчас тренируется, Степа на других полях. Очень тут все весело, живенько. Вот поля, вот там поля. Еще дальше поля там есть. Он Степандра с кем-то там уже разговаривает. Что-то обсуждает, рассказывает. Ну, за Степу я не переживаю, он везде себе компанию найдет. Вот еще одно поле. Очень все приветливые тренера, улыбаются, говорят, не надо извиняться, идите сюда. Ну, очень похоже на торпедо. Москва. Стадион тренировочный. Новостройки. Папы болеют, мамы болтают. Все бегают на разных участках поля. Оп, побежал, надо забить гол. Ну-ка. А, мимо. Давай, соберись. Гриш там пытается понять схему, которую ему объясняют на иврите. Вот это он сейчас с мячом, он должен отдать пас, поменяться местами, беги, меняйся. Вот. Сообразил. Гриш, как ты? Промок. Вспотела, не промок. Умер. Степа. Ну, понравилось, как будто заново родился. Это очень весело через какое-то время играть в футбол. И если ты давно не играл, то снова начал играть в футбол, то это очень весело и прям отключаешься. Футбол настоящий, вот этим и игры футболы. Ты вот понимаешь. Да, согласен. Соня, PlayStation больше не играешь. После тренировки футбольной, наконец-таки. И завтра в школу. Не факт. Почему? Уже факт, уже сообщили. Всех ждут в школе.